Всем привет! В этом видео покажу, как можно создавать кошельки системой webmoney.ru. Заходим на наш сайт, пишем логин, пароль и символы с картинки. Затем заходим в кошельки, нажимаем добавить еще. И я создам в форме кошелек. Выбираем кошелек, затем нажимаем на эту галочку и создать. Все. Вот у меня кошелек создан. Затем пополняем счет и делаем, что хотим. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.